Здравствуйте! В этом видео хочу показать, как связать вот такой простой, красивый узор спицами. Вот так он выглядит с лицевой стороны, и вот так вот он выглядит с изнаночной стороны. Раппорт узора состоит из 6 петель и 16 рядов в высоту. При поворотном вязании нам нужно набрать количество петель кратное 6, плюс 1 петля для симметрии узора и плюс 2 кромочные петли. Я для образца набрала 15 петель. Любым удобным способом набирайте петли. И теперь провяжем первый подготовительный ряд изнаночными петлями. Кромочную петлю снимаем и вяжем все петли изнаночные. Вяжите до конца ряда и в конце ряда кромочную провязываем изнаночной. Первый ряд узора. Кромочную петлю снимаем. Следующая петля вяжется лицевая, петля для симметрии, она в начале ряда. Далее провязываем раппорт. 1 лицевая, 3 изнаночные петли, 2, 3, 2 лицевые. Провязали раппорт. С петлю для симметрии мы не считаем, у нас в раппорте 6 петель. Далее повторяем раппорт. 1 лицевая петля, 3 изнаночные петли, 3 и 2 лицевые петли. Кромочную петлю в конце ряда провязываем изнаночной. Провязали первый ряд, вяжем второй ряд, все петли по рисунку. Лицевые петли провязываем лицевыми, изнаночные изнаночными. Вяжем ряд до конца, кромочную провязываем изнаночной. Третий ряд узора. Кромочную петлю снимаем. И третий ряд мы вяжем точно так же, как вязали первый ряд. 1 лицевая петля в начале ряда для симметрии. И далее вяжем 1 лицевая, 3 изнаночные, 2 лицевые петли. Это один раппорт. Далее снова повторяем раппорт. 1 лицевая, 3 изнаночные. И в конце ряда 2 лицевые петли. Это второй раппорт узора. Кромочную петлю провязываем изнаночной. Четвертый ряд вяжем все петли по рисунку. Заканчиваем четвертый ряд. Кромочную в конце ряда провязываем изнаночной. Вяжем пятый ряд узора. Кромочную петлю снимаем. В начале ряда провязываем 1 лицевую петлю для симметрии узора. Далее вяжем раппорт. 1 накид, 2 петли вместе лицевой с наклоном влево. Для этого я вяжу бабушкиным способом петли. Первую лицевую петлю я снимаю, изнаночную петлю разворачиваю вот таким образом, надеваю обратно лицевую петлю на левую спицу и провязываю за задние стеночки 2 петли вместе лицевой. Далее вяжем 1 изнаночную петлю, 2 петли вместе лицевой с наклоном вправо. Для этого изнаночную петлю я снимаю, лицевую петлю меняю направление петельки, вот таким образом ее переснимаю, обратно надеваю изнаночную петлю и за передние стенки провязываю 2 петли вместе лицевой. Накид и 1 лицевая. Мы провязали 6 вот петель, это раппорт узора. Первую петлю для симметрии мы не считаем, ну и кромочную соответственно тоже. Далее повторяем наш раппорт. 1 накид, 2 петли вместе лицевой с наклоном влево. Меняем направление изнаночной петли и за задние стенки провязываем 2 петли вместе лицевой.
изнаночная петля. Далее вяжем 2 петли вместе лицевой с наклоном вправо. Накид и лицевая. Кромочную петлю в конце ряда провязываем изнаночной. Вяжем 6 ряд. 6 ряд провязываем все петли по рисунку, накиды провязываем изнаночными. Кромочную петлю снимаем, далее вяжем все петли по рисунку. Вяжем до конца ряда. В конце ряда кромочную провязываем изнаночной петлей. Вяжем 7 ряд. Первую кромочную петлю снимаем. Далее провязываем 1 лицевую петлю для симметрии узора. И вяжем раппорт узора. 1 лицевая петля, накид, 3 петли вместе лицевой с центральной петлей сверху. Для этого мы снимаем первые 2 петельки вот таким образом. Далее левую спицу заводим с изнаночной стороны под первую петлю из этих двух. Вот так вот. Вынимаем правую спицу из петли и, заводя ее спереди, снова надеваем обратно на спицу, на правую спицу. Надеваем на левую спицу эту петельку, мы перекрестили 2 петли и теперь провязываем эти 2 петли и третью петельку рядышком вместе. Вот таким образом получилось. Накид. Далее провязываем 2 лицевые петли. Провязали раппорт узора. Вот кромочная, петля для симметрии, и далее идет 6 петель раппорта. Снова вяжем раппорт узора. 1 лицевая петля, накид, 3 петли вместе лицевой с центральной петлей по центру. Снимаем 2 петли на правую спицу, левой спицей подхватываем с изнаночной стороны первую из снятых петель, вынимаем правую спицу из второй петельки, надеваем ее вот таким образом, проводя спицу спереди, и надеваем обратно на левую спицу, тем самым перекрестив 2 петли. И теперь вяжем 3 петли вместе лицевой с центральной петлей по центру. Накид. И в конце ряда вяжем, заканчиваем раппорт 2 лицевые петли. Провязали второй раппорт. Кромочную петлю вяжем изнаночной. 8 ряд вяжем все петли по рисунку. Кромочную снимаем, накиды провязываем изнаночными, вяжем до конца ряда, кромочную петлю в конце ряда провязываем изнаночной. 9 ряд узора. Кромочную петлю снимаем, далее провязываем 1 изнаночную петлю для симметрии узора. Теперь провязываем раппорт узора. 1 изнаночная петля, 3 лицевые петли, первая, вторая, третья и 2 изнаночные петли. Закончили раппорт, повторяем снова. 1 изнаночная петля, 3 лицевые петли, 2 изнаночные петли. Кромочную петлю в конце ряда провязываем изнаночной. 10 ряд узора вяжем все петли по рисунку. Вяжем до конца ряда, в конце ряда кромочную петлю провязываем изнаночной. 11 ряд узора вяжем точно так же, как вязали 9 ряд. Кромочную петлю снимаем. Далее вяжем 1 изнаночную петлю для симметрии узора. Далее провязываем раппорт. 1 изнаночная петля, 3 лицевые петли, 2 изнаночные,
Провязали раппорт, далее повторяем 1 изнаночная петля, 3 лицевые петли, 2 изнаночные. В конце ряда кромочную провязываем изнаночной петлей. 12 ряд вяжем все петли по рисунку. Снимаем кромочную петлю, далее провязываем петельки по рисунку. Вяжем до конца ряда, кромочную в конце ряда провязываем изнаночной петлей. 13 ряд. Кромочную петлю снимаем, вяжем 1 изнаночную петлю для симметрии узора. Далее мы с вами провязываем 2 петли вместе лицевой с наклоном вправо. Для этого изнаночную переснимаем, лицевую петлю поворачиваем, надеваем 2 петельки эти обратно и провязываем за передние стеночки 2 петли вместе лицевой. Провязали. Далее вяжем накид, 1 лицевая, накид, 2 петли вместе лицевой с наклоном влево. Лицевую я переснимаю, меняю направление изнаночной петли, надеваю лицевую обратно и провязываю за задние стенки 2 вместе лицевой с наклоном влево. Изнаночная петля. Мы провязали раппорт узора, повторяем его. 2 петли вместе лицевой с наклоном вправо, провязываем за передние стеночки, накид, 1 лицевая петля, накид, 2 петли вместе лицевой с наклоном влево. Изнаночная петля. Кромочную петлю в конце ряда провязываем изнаночной. Поворачиваем работу, провязываем 14 ряд, все петли по рисунку. Накиды провязываем изнаночными. Вяжем до конца ряда. В конце ряда кромочную петлю провяжем изнаночной петлей. 15 ряд узора. Кромочную петлю снимаем. Далее провязываем 2 петли вместе лицевой с наклоном вправо. Переснимаем изнаночную петлю, меняем направление лицевой петли. Надеваем изнаночную на левую спицу и провязываем 2 петли вместе лицевой за передние стеночки. Далее вяжем раппорт узора. 1 накид, 3 лицевые петли, 1 накид и 3 петли вместе лицевой с центральной петлей сверху. Снова снимаем 2 петли, меняем местами. Так, здесь у нас накид был. И провязываем 3 петли вместе. Вот мы провязали с вами раппорт узора, то есть мы вот эту первую петельку кромочную не считаем. Далее у нас было 2 петли вместе лицевой с наклоном вправо и вот 6 петель раппорта. И теперь нам нужно повторять этот раппорт необходимое количество раз, если у вас будет больше петель, чем у меня на образце. Потому что последний раппорт в ряду, он отличается от основного раппорта. Далее вяжем последний раппорт узора. 1 накид, 3 лицевые петли, накид и 2 петли вместе лицевой с наклоном влево. Снимаем лицевую петлю, изнаночную, меняем направление и провязываем за задние стенки 2 петли вместе лицевой. Кромочную петлю вяжем изнаночной петлей. 16 ряд вяжем все петли по рисунку. Довязываем 16 ряд. В конце ряда кромочную петлю провязываем изнаночной. Мы провязали с вами раппорт узора в высоту. Он составляет 16 рядов.
И теперь, если вы вяжете большое плечевое изделие, то вы повторяете раппорт с 1 по 16 ряд, необходимое количество раз. В итоге у нас получится вот такой узор. Он прекрасно подойдет для вязания кардиганов, свитеров и джемперов. Вяжите вместе со мной, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео.